Ребята, всем привет! Я немножко приболела. Вот, у нас утро. Вот, там где... Ну, у нас сейчас 10 часов дня. Вот. У меня нет температуры, слава богу, хотя бы так. Но у меня... Ой, у меня и горло, и насморк, и кашель. Вот. Вот чем я лечусь. Раскачка такая, это хлорофилипт. Очень, если вот у кого-то, не дай бог, так будет болеть горло, сразу хлорофилипт. Я думаю, у всех в городе есть такой хлорофилипт. Я не знаю, как он там стоит. Не знаю, тут не написано. Нет ценника. Ну, я не знаю. Вот. Прыскочками всякими пользуюсь. Плоскачками, прыскочками. Вот. Вот таким снопом прыскаю. Он уже заканчивается. И я уже прыскаю ТВ. Это Рина Норм ТВ. Вот. Я им прыскаюсь. Я сейчас прысну. Вот. Наконец-то у меня вроде все получше становится уже. Но все равно это капец. Так, мне это вот только вчера началось, да. Горло начало болеть еще позавчера. Вчера у меня появился насморк, кашель. У меня и брат тоже болеет. Ну, он дома, он работает. Он работает. Вот, ребят. Так я лечусь. Это капец, что с носом. Не думаю, что это жалюзи, и там ночь. Там день. Ой, капец, башка раскалывается. Вот как только просыпаешься, я недавно проснулась, 10, наверное. Вот. Как только просыпаешься, и все, это капец, башка начинает болеть. Все, вот у меня маникюрчик. Тут сразу как приклеено. Нет, я не деру сейчас, наверное, приклею. Ну, да, сейчас помню, скажу. На прозрачную лаку приклею. Очень болит голова, капец, прям раскалывается. Сейчас купить стамол. Вот, или не знаю, что еще. Спасгам нужно. Ладно, всем, ребят, пока. Ставьте лайк, чтобы я поскорее выздоровела. Кто хочет, чтобы я выздоровела. Я надеюсь, это вы все. Всем пока-пока.